Разкажемо доброго ранку, але на цей раз не лише нашим телеглядачам, а ще й гості у студії Тетяна Дроботя, Вона візажист. Але сьогодні будемо говорити про її волонтерську діяльність. Ця волонтерська діяльність, враховуючи все те, що я бачила у соціальних мережах, там твої фотографії, була пов'язана якимось чином із відпочинком, а не з якоюсь важкою роботою. Можливо, це хибне враження, але я все ж таки хочу дізнатися. подробиці. Доброго тобі ранку, і дав. давай расскажешь усім нашим телеглядачам, как ты потрапила за волонтерскую программу за кордон. Доброе утро, Наташенька. На самом деле это был Европейский Олимпийский юношеский фестиваль по зимним видам спорта. Это, ну вот так, если в двух словах, это как промежуточный этап для Олимпиады. То есть спортсмены, которые по возрасту не проходят на Олимпиаду, они участвуют, собственно, вот в таком вот фестивале. И что самое важное, то здесь участвуют только страны Европы, ну, собственно, европейские, да, здесь угу. все логично. Как я туда попала и кто может туда попасть на самом деле абсолютно любой желающий все что нужно это заполнить заявку единственное что для таких масштабных мероприятий где волонтеры собираются со всех стран со очень многих это делается за год. То есть, если у вас есть желание, вы ищете мероприятие заранее. То есть, я регистрировалась прошлым летом, и вы оставляете заявку и оставляете, знаете, вот как небольшое такое резюме. То есть, важно указать, что вы умеете, что вы знаете, и потом организационный комитет уже относительно ваших навыков, вашего желания уже формирует вас на те или иные направления. Что нужно указать для того, чтобы для того, чтобы тебя выбрали? Потому что из Украины ты была едина, да, здаётся? Абсолютно верно. И мало того, что я была из Украины единственная, я еще и прилетела конкретно вот туда для этого, потому что в основном ребята, волонтеры были даже если русскоязычные, они были эмигранты, да, то есть те, кто учится в Европе или живет в Европе но на самом деле, то есть там идет стандартная форма ваш уровень языка, ваш ваш мовы, то есть английскую, да, чья-то еще, На самом, еще на самом деле, то есть в моем случае было очень важно у русский, украинский, потому что я носитель языка и, конечно же, язык, на котором ты можешь общаться со всеми окружающими. То есть если ты знаешь немецкий хорошо, потому что Австрия это немецко говорящая страна, но я немецкого, не, ну как бы не знаю так хорошо, поэтому моего а английского было более чем достаточно. А откуда, собственно, у меня вообще родилась идея, так уж сложилась, ну... Вот мне очень повезло, я была волонтером на Олимпиаде в Сочи. И вот когда ты начинаешь вот чувствовать эту атмосферу больших событий, то действительно хочется еще и еще. Потому что уже в Австрии я встретила много волонтеров, которые были тоже в Сочи. И это просто невероятно. Это обмен опытом, еще больше эмоций. Что и, нужно просто... делать волонтерам на таких заходах, на таких фестивалях спортивных? На самом фестивалях. деле здесь все зависит от твоего направления. Потому что я была конкретно волонтером по работе с иностранными спортивными делегациями, то есть э, в данном случае не было никаких сюрпризов. Я украинка, я работала со сборной Украины, и вот все, что касается помощи, то есть я как личный ассистент, да, то есть нужно что-то кого-то встретить, отвезти, провести, достать, купить, то есть вот все какие-то мелкие поручения на месте, это было конкретно ко мне, потому что мы приезжали заранее, мы проходили тренинги, я уже заранее знала, где находится какое, где э, как магазин, да, что находится, где да? магазины, да, как добраться, какое, какой какой спортивный объект, то есть все вопросы были конкретно через меня. И если возникали какие-то спорные вопросы, то, опять же, я как э, английскоговорящий человек, я спокойно переводила, то есть и вот, так, вот, такой вопрос. Угу. Насколько вот такая работа я вашкою? Насколько ты там втомлю я? Сколько, насколько потребно готовиться тем людям, которые вы взять участие в такие же программе наступного раза? На самом деле, я могу сказать, что всегда на любых таких событиях очень волнительным является день до открытия и день открытия, потому что это когда много людей много вопросов, никто еще ничего не знает, никто не разнакомился, то есть, конечно же, этот день, он такой достаточно волнительный, но я не могу сказать, что это сложно, потому что в любом случае ты приезжаешь, ты видишь так много нового, так много интересного, и ну, мне не было сложно совсем, то есть даже если нужно было рано встать, не проблема, я знаю, зачем я это делаю, я знаю, что я помогаю людям, тем более помогаю спортсменам, это ну, просто прекрасно, еще и наша сборная, которая выиграла медаль. А зало, загалом загруженность, то есть был час, чтобы и там, подивиться Австрию, трохи, кроме того, что волонтеры. Честно скажу, все будет зависеть, конечно же, от ну, в моем случае от делегации. То есть были волонтеры, которые, например, вот для вот сборной России, например, или для сборной Норвегии, то есть это сборная, где было больше ста человек, и когда один волонтер, конечно, у него в любом случае много, много вопросов, потому что что-то где-то происходит. Из людей есть свои пытания, Абсолютно да? верно, но наша сборная была относительно небольшая, всего 38 человек, и многие из них говорили по-английски, поэтому я не была очень сильно загружена, и у меня была еще возможность попутешествовать, тем более, если ты волонтер, вот, на самом деле, у меня много спрашивают, что вот, а что, правда, не платили? Или, например, а что ты, ну, то есть, а какие расходы расходы были, расходы, конечно же, были, но когда ты приезжаешь как волонтер, у тебя так много бонусов, что, ну, все эти тебе бонусы, выдают они... посвящение, да, что ты волонтер, что обязательно как обязательно есть такая карточка аккредитации, где есть фотография, имя, фамилия, назначение, а также пропуск в зоны те или иные. Так как я была ассистентом сборной, то у меня был доступ абсолютно во все объекты и я могла посмотреть абсолютно все, что было. Що мені хотілося. Я прочитала, що волонтерам дозволялося не платити за проїзд у громадському транспорті. Абсолютно вірно. Які ще бонуси можна було отримати саме як волонтер? Тобто зарплатню ти звісно не отримуєш, але є певні бонуси, які маєш. Во-первых, нас забезпечували одежди. Тобто, коли вот мої родні переживали, що ти їдеш в гори, а ти там не замерзнеш. Ні, ніхто не мерз, тому що нам всім видали куртки, шапки, горнолижні штани, то есть, все було просто прекрасно. Нас кормили обязательно, то есть это была горячая еда, и это были перекусы все время в офисах, то есть вода, еда тоже были, с этим вопросов не было. А по поводу жилья, точно так же мы кооперировались и снимали комнаты вместе, там, девочки, мальчики, да, вот, то есть мы, мы все кооперировались, и жилье в Австрии, я никогда не думала, что в Австрии так дешево можно отдохнуть, потому что, честно говоря, ну, в Крыму было бы дороже. И плюс ко всему, передвижение бесплатное на общественном транспорте, то есть на время соревнований, это была Австрия, Лихтенштейн, и все городки, которые были рядом, я все посмотрела абсолютно бесплатно, и то есть это тоже не может не радовать. Кроме того, рядом вот с тем местом, в котором я находилась, там Мюнхен и Цюрих, и у меня тоже была возможность, ну, раз в два сэкономив на проезде, конечно же, я это все тоже посмотрела. Поэтому я специально, когда узнала, что я вот все-таки прошла, что я еду, я я запланировала время для того, чтобы еще немножко попутешествовать. То есть, опять же, все зависит от волонтера, насколько он подготовится до таких вот событиям, насколько он все понимает, ну, за, раньше, за долги, да? Абсолютно верно. И ты знаешь, даже честно скажу, мне как-то было немножко страшно ехать в этот раз. Я очень много путешествую, но я в первый раз ехала одна вот так вот в Европу, еще хотела путешествовать. И я не бронировала ни отеля, ничего, потому что я хотела там найти себе каких-то друзей, угу. вот. а, uh, Да, щоб то було дешевле, но на самом деле в Європі так все просто. То есть там как то все это продумано в плане передвижені. что вообще, если ты знаешь язык, проблем нет никаких. А для того, бо бути волонтером за кордоном, все одно з собою потрібно взяти певну суму грошей. Наскільки це велика сума грошей для того, аби бути волонтером? на що потрібно ну людина хоче дійсно, наприклад, подати заявку, але вона ж повинна щось врахувати, яку суму вона повинна з собою щонайменше взяти? Я знаю, що забула ще сказати. мені Австрія даже безплатно відкрила візу. Тобто я не платила ніякого mm -hmm. візового збору. І це теж существенно робить ще легше. эту поездку. По поводу средств обязательно нужно учитывать, оплачивают ли жилье, потому что когда я была волонтером Олимпиады в Сочи, жилье нам оплачивали, и это очень такая существенная статья расходов. А в данном случае жилье не оплачивалось, но мы нашли гостевые дома, где это было прям совсем недорого, то есть и ты просто понимаешь. Ну и плюс, конечно же, если это Европа, то, наверное, ну, где-то 200 евро минимально нужно взять с собой на какую-то еду и мелкие расходы, то есть и, конечно же, уже заранее запланировать перелет. Я не могу сказать, то есть из моего опыта э, еда в Европе совсем недорогая. В самое дорогое это переезды. То есть это поезд, если вы если вы платите и самолет. Все остальное uh -huh. uh -huh. и, и магниты. <свист> ну Це на да? Звісно, і ще кількість сотень грошей для того, аби купити усім усім. Да, подарунки. Так, У мене більше, мабуть, ну, я же визажист, я ще купила косметики, я не можу без этого. А так, мабуть, більше йшло на шоколадки і подарки. Это вот самое такое Які емоції дає от подібна волонтерська робота? Тобто гроші ти не, не заробила, гроші ти витратила, ти витратила свій час, а що ти отримала взамін? Я розумію, що емоції, можливо, ще щось. Да, на самом деле это просто невероятная атмосфера, когда это вот действительно был фестиваль, в котором не было политики, в котором все были равны, где ты понимаешь, что а, вот все дружат, друг другу помогают. Если там у лыжника сломалась палка, ему обязательно дадут, и неважно, какая у него курточка, да, что у него написано сзади, какая страна. И, конечно же, это знакомство с новыми людьми. То есть сейчас я познакомилась в с людьми, которые курируют нашу сборную, с тренерами, с главой, Жиз... да, да. потому что по-английски с главой делегации, с заместителем, да, то есть с людьми, которые работают у нас в оргкомитете. И это все настолько прекрасные люди, то есть я даже, ну, не знаю, где бы я могла сейчас с ней познакомиться. И в Ты она работы... ведь принцессу Монаку, княжну Монаку и ее дедуся, да? Это вообще такая история, это, наверное, может быть только в Европе, потому что э, там нет никакой пафосности, никакой охраны. То есть принцесса Монако действительно выступала в качестве спортсменки, она профессионально занимается фигурным катанием, она была в составе делегации их мать. Маленькая такая делегация. Там, ну, там и Монако очень уже маленькая. И когда она действительно выступала, пришел ее дедушка, он смотрел соревнования принц Монако Альберт. И на самом деле, когда. То есть я смотрю, ну какой-то дедушка сидит. Ну, то есть я же ну, не знаю это все. А мне говорят, что это же принц сам. Но если бы мне не сказали, вы никогда не узнаете, что это, что это такой человек. Точно так же я в, в, в Лихтенштейне познакомилась с мужчиной, который является президентом Федерации по Бобслею. Хотя он просто стоял в волонтерской форме и. Я б ніколи не сказала. То є те не сам зарядку, то всі абсолютно рівні, це просто прекрасно. Це дає твої що більше вдохнові. Дякуємо за те, що завітали, Дякуємо за інформацію, якою поділилися. Просто за браком часу маємо переходити до чергової рубрики. Буде це рубрика, яка Віктор. Маленькі мандрівки сьогодні будемо збиратися на Говерлу.